Арсений Тарковский. «Дождь в Тбилиси». Мне твой город не русский, все еще не знаком. Клен под мелким дождем, переулок твой узкий. Под холодным дождем слишком яркие фары, бесприютные пары в переулке твоем. По крутым тротуарам бесконечный подъем. Затерялся твой дом в этом городе старом. Бесконечный подъем, бесконечные спуски, разговор не по-русски у меня за плечом. Сеет дождь из тумана, капли падают с крыш. Ты, наверное, спишь, в белом спишь, Кетевана. В переулке твоем, в этот час непогожий, я случайный прохожий под холодным дождем. В этот час непогожий, в час покорной судьбе, на тоску по тебе чем-то странно похожий.